Куртка шестого слоя от Paladin– это внешний слой в системе многослойной одежды, созданный для защиты от сильных ливней, мокрого снега или ветра. Она выполнена из жесткой плотной мембраны, не имеет утеплителя, носится поверх других слоев и обеспечивает максимальную защиту от влаги. То есть это не теплая куртка, а именно защитная броня от внешней влаги и ветра, которая надевается только в экстремальную погоду. В куртке имеются проклеенные швы, вентиляция, велкро-панели для патчей и манжеты на рукавах.